Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня, как и каждую неделю, у нас в эфире передача Альберт Эйнштейн. Меня зовут Андрей, я представляю народ. И по-прежнему, как и каждую неделю, у нас в студии наши эксперты. Эксперт-правовед Татьяна. Добрый вечер. Целого тижня было настолько много юридических новин, что я попробую хотя бы про деякі из них рассказать. И эксперт в сфере экономики и бизнеса Игорь. Добрый вечер, Украина. В то время как европейцы уже ушли на католические рождественские каникулы, наши политики и чиновники все работают и работают, не покладая рук. Давайте посмотрим, что из этого получилось. Ну что же, коллеги, не побоюсь того слова, э, давайте обсудим, что же у нас произошло за неделю. И, естественно, самым главным событием, я считаю, это то, что продолжаются... Не стихаю, страсти. Бойцовский после... клуб 2, я так это называю. Или продолжение ледовое побоище в Раде. Да, льда нету, но хотя, может, там и лед где-то понадобился бы кому-то. Что же произошло? Фракция Бьют пригласила э, в Верховную Раду генпрокурора. Да, Долго он... он не он не приходил. Литвин дважды ставил на голосование. И в подсумку При... так и не пришел. Пришел за него Блаживский, его заступник. Давайте послушаем сначала лидера фракции и партии ага. регионов, господина Ефремова, который высказался по поводу вот этого самого ледового побоища в Раде. Давайте посмотрим. Я глубоко убежден, что для, для того, чтобы решить данную проблему, необходимо прежде всего разобраться в семье. Ни прокурор, ни начальник милиции, Ні, ні, руководитель служби безпеки не зможуть нам допомогти розібратися в цьому питанні, якщо самі мы друг з другом не розберемося. Сім'я то больша, де да два человека всього мужиков, та и я. Вот ну -ну. але що підкупає? Так це щирість і безпосередність пана Єфремова, який прямим текстом каже, що ми тут недоторкані, У нас велика сім'я, і ви до нас не лізьте. Мені інтересно в хто в, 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 в... В... в цій сім'ї все таки папа, а хто мама? Ну, папа, мабуть, такий ПР. Вот. А у меня вопрос тогда... То есть получается, папа, папа навалял маме, навалял маме да. и зовут милицию. Да. И, да, собственно, меня вот интересует ä, правовой аспект этого вопроса. Вот если бы это было настоящий семья, да, Татьяна. спасибо. Ну, в справжних семьях бывает по-разному. Если папа очень дестав маму, то когда приезжает милиция, мама говорит, забирайте его, хай бы потому уже достал. А інколи буває, мама вже поки їхала міліція, трошки ахалола, подумала, що не так вже сильно він її побив, і каже: Дід звідси геть не лізьте в наші сімейні розборки, а ти йди спати негіднику, на бо наступного разу таки посаджу. О, это вот собственно, А якщо проводити далі аналогію, то фракція б'ють, б'ют доласна сказати б'ють, значить люди. Вот. То есть, а тут, бачишь, бьют, может, мама и хотела бы куда-то там закрыть папу, А, а нет, не выходит. Не выходит. И мне еще нравится, Потому вот, свете... приходит, пришел, пришел милиционер, который, оказывается, с папой. Но до, до прихода милиционера попросили прокомментировать разных депутатов, которые захотели общаться и которые непосредственно участвовали в этих событиях. Вот у нас есть видео господина Злачевского, который пытался. Зайти, собственно. Давайте посмотрим, как он это прокомментировал. Я набрал участие в разблоковании трибуны. А я открыл вы дверь, так? если вы видели на видео, посмотрел, что там происходит, и ушел. Я Глоско, не знаю. Одним квоском заглянул. Если человек так заходит во все двери, я не знаю, в рестораны его уже, наверное, не пускают, потому что меняют двери каждый раз. Нет, плохо, что главное такого не имеет такого соседа, да? Представляете, такси человек вызывает. Так. Водитель опускает стекло, куда ехать. Ты что, куда ехать? Я расскажу, куда Я ехать. Я уже молчу про те, как он у себя дома открывает холодильник. Конечно. А у него нет холодильника, у него продукты так лежат. Дверей нет у человека просто. А может у него раздвижные, он не привык вот этому. Мало ли. Но, что хотел сказать, все-таки пришел. Пришел заместитель генерального прокурора и давайте посмотрим и послушаем, что же он сказал. 16 грудня группа укр. народных депутатов, начиная З 9 години 30 хвилин в сесійній залі Верховної Ради використовуючи своє службове становище, перешкоджали виконання народних депутатів своїх обов'язків. Я в цій залі 12 років. Я ще більш ганебного виступу за весь цей час не чув. Народні депутати побиті, а ви хочете покарати тих, які від цих цього побиття зараз лежать в лікарні. Це вам не лечит. Ну, я да. уже тут двенадцать и, вы, <свят> дуречи, <до> не <свят> нашел, до не, не нашел диплом. своего диплома. Це да. <свят> <Ça свят> мне не лечит. Ну я так ждал, что <свят> будет. На самом деле, конечно, было бы странно, что депутаты от Бюта все-таки считали или надеялись о том, что генеральный прокурор, который был назначен от Партии регионов, больше того был депутатом Партии регионов, сын достается депутатом Партии регионов. Как-то накажется? А может, или... а может, они оптимисты? Они на самом деле сейчас сидят такие думают: ладно, но вот если бы генеральный прокурор пришел, вот он бы был за нас. Я думаю, они просто мазохисты. А е у меня такая Есть в семейных парах и такие стахунки. Саду мазо. Мабуть, это самый той выпадок. мне нравится, понимаешь, по, -по, по, поводу блокирования. Я представляю сразу этот, эту ситуацию в настоящей семье украинской, когда жена заблокировала холодильник, пришел папа и говорит, так, 100 грамм налей мне, пожалуйста. Холодильник забл забл заблокировал, знак протеста. Где зарплата? <свист> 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 ты ударил меня? Не, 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 что ты? <свист> ты сама была не права, да. Люба. Ты сама налетела на мой кулак. <свист> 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 вот так я, я, я таких реакций. Не, на самом деле печально то, что совсем недавно партия регионов была на месте блока Юлии Тимошенко. Да, и действительно блокировала, блокировала трибуну. И несколько раз. Да. <свист> да а и... тогда, -то заважав <свист> Бьюту и кому там еще, поскаржитесь на них генеральному прокурору? То есть все Нет. дело в том, что не пожаловались вовремя. Не, ну не в кожней семье взагали доходит а до выхлопа милиции. не было своего прокурора. Нет, кто было... На поезд Александр Медведко успел... был генеральным прокурором. Нет, дело в том, что кто на поезд не успел, тот не очень пассажир. В общем, да. Сейчас могут локти себе кусать, потому что бьют, я думаю, так и делают. А пизно, и боржом. Надо было жаловаться тогда. Еще одна замечательная, не скажу, информация а скажу просто позитива добавила мне то, что я нашел в сети. Артем Пшонка. Сынуля нашего я генпрокурора, якого так и не а депутаты отбьют в сессийной зале. Да, но сынуля-то пришел, и что сделал сын? Сын за отца в ответе, если перефразировать фразу, он раздал депутатам, и есть фотографии, которые мы сейчас, я уверен, посмотрим, шпаргалочки, чтобы было понятно, что он спрашивал. Давайте посмотрим. А, которые задавали вопросы. Да, депутатам, естественно, которые задавали вопросы, да. Вот эти шпаргалочки. для створения в стенах Верховной Рады Украины подразделу уполноваженных парламентских приставов, как это есть, например, в других странах, ну, или полиции для обеспечения порядку. Дякую. Вот, а дякую не было написано. То есть Сам импровизация все-таки присутствует. Я думаю, он за дякую еще получит. Понимаешь? Да, да, что ты дякую сказал. Ну, я, я подумал, что так будет интересно. Кому ты дякуешь? А ты ему? Да, все, премия тебе. Я, все я, я конечно, просто э, удивляюсь с партии регионов, как Чечето руководит голосовать или не голосовать. Ну, чтобы депутаты не забыли. А чтобы вопросы задавать, нужны шпаргалки. Да. Ну, а тяжело. Ну, не может тяжело. люди выучить четыре рядки. Нет, это уровень Они наших для того, наших депутатов. Я думаю, что там память занята налоговым просто. Говорит, выучишь вопрос, я не могу, у меня там 600 страниц уже, я не влазит просто. Ну, мы напишем тебе. Ну Ты там же три строчки, не-не-не, лучше напиши. Лучше напишите, потому что бывали казусы. Бывали казусы, да. Даже если написать, не всегда... Ну и что еще порадовало? Вот все-таки добавила нотку позитива вот по поводу вот этого скандала. Конечно, на самом деле, если серьезно говорить, да, без всяких э, каких-то веселых намеков, то на самом деле это грустно очень, что ничего не происходит, что у нас власть э, творит, что хочет в Верховной Раде. Побили людей, никак, это никакой реакции, обвинили еще их за то, что их побили. <реклама> Но они же блокували трибуну. <реклама> да, <реклама> они же принесли они стулья. А что вы стулья приносите в Раду? Нельзя. Все. Еще раз принесешь, я тебя этим стулом... Хотя уже было, да. Дело в том, что один из журналистов пришел в костюме зайчика в Верховную Раду. Uh, и у нас есть видео, давайте посмотрим, как некоторые пытались его выгнать оттуда, а некоторые на полном серьезе отвечали на его вопрос. В цирке не хватало зверей, да? Да. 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 Пожалуйста, на улицу. Ну что, мы не хулиганим, мы никого не бьем, по обличу с не кидаем. Нас Да <laughs> нет, давайте. Пьем. Пьем. Чем я порушую, а, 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 справа? Ну вот. Вот ладно. Ну, ви знаєте, я вважаю, що дуже мало досягнень цьому році. Те, що парламент працює, працює ефективно. По-перше, сформований уряд дуже швидко. Ми фактично сьогодні розуміємо, що потрібно робити. І, на жаль, ми дуже мало в цьому робимо для того, щоб це відбулося. Ну, ми вперше приймаємо бюджет, і я сподіваюся, на цій тиждень ми його приймемо. Так, да, причому. А ми думали, такі, ну, може, треба так. Мікрофон же дають, ну є. Тонь, оп Такие стояли, <laughs>, включили игру, а? Все, то Бюджет у нас, все хорошо, все. Ну что же, сегодня мы поговорим еще о порнографии, которую преследуют, как кажется, власти, и о новом главе Нацбанка Украины. Мы вернемся через пару минут. Продолжаем обсуждать то, что произошло за неделю. И следующую тему я хотел бы, чтобы представила нам Татьяна. Татьяна, да, расскажите, да, что раз... произошло? Ваша тема. Отже, про боротьбу з порнографією, а конкретно з Вінницьким правозахисником Дмитром Гройсманом, Дмитро мав необачність записати на відео свідчення сомалійських біженців, які повідомили йому, що деякі співробітники правоохоронних органів, міліції, прокуратури, міграційної служби займаються банальною работоргівлею і користуючись становищем цих самолійців. Підло на них заробляють. Після чого у офісі порнографія в офісі Вінницької правозахисної групи відбувся незаконний обшук. Вони вилучили просто всі файли цих біженців і ці відеокасети. А для того, щоб прикрити свій срам фігою, вони не знайшли нічого розумнішого, ні звинуватити Дмитра Гройсмана в нарузі над державними символами. Це виглядало таким чином, що сидить Дмитро Гройсман на фотографії, поруч лежить конституція, а на цій конституції пакується мармуровий фалос.